Вчера мне целый вечер я был на работе до полдевятого. Вызванил некоторые депутаты, трубку не брал. Сегодня даже с утра их адвокаты приезжали и предлагали своего кармана 100 тысяч гривен не мне, в город. В бюджет добровольно 100 тысяч гривен, за то только, чтобы попасть опять же в земельную комиссию. Поэтому если принципиальный, я честно слово, диктофон, ну не буду вас записывать. Если вы мне, если вы не позволите, я сегодняшний день начну записывать это на диктофон и я вам буду предоставлять. Вы мне позволяете, партия? Разрешите. Да? Все, по... не, я договорюсь. Я буду просить. Народ... Да. Поэтому понимаете, а когда вопросы, да, адвокаты прибегали. Вот спросите секретаря моего. Кто прибегал сегодня? Это я просто принципиально. Поэтому мы всех, ну я за, что народ так вот желает помочь. Понимаете, мы все равно живем в таком государстве, где коррупция. Короче... Да. Где коррупция, ну не я, президент за нее даже говорит, что буду там судей каленым железом выгонять там и так далее. Есть, да, это слова президента. Точно так же у нас и в прокуратуре. Поэтому давайте не ссылаться на эти моменты. Каждый у вас есть право на свое мнение, а у меня тоже есть свое право на свое мнение и действие. Я понял, что ясно. Работы не будет такой. Я вам сразу говорю прямо открыто. Перед Богом слово. Я готов, без, без сожаления или как сказать потерять это место. Я сюда рвался не для того, чтобы что-то себе иметь. Я рвался сюда, чтобы навести порядок. Я для этого все сделал. Я на первой сессии говорил, что я сделал, я это все равно выполню. Но я не верю, что готовы вы потерять эти места некоторые, потерять все участки, на тех всех родственников целыми улицами, на подставных лиц, по которым сейчас и шестое дело работает, обрабатывает. я не верю, что готовы их потерять вы. Я предлагал этим заниматься, идти вперед. Ну я вижу, саботаж и так далее. Я официально просто говорю, я предупреждал и сейчас говорю. Я не буду ясно. Я в многих просто некомпетентен, но у нас есть органы, Я просто вам даю слово, как гражданин, как офицер. Я все равно дам телеграмму президенту Украины. Попрошу, чтобы провести проверку по тем всем фактам. Что это не мои были слова, а это было заключение других органов. И вот если оно будет, я отвечу за свои слова. Если их не будет, ну, есть закон, есть суды, и вы меня попытаетесь наказать и так далее. По крайней мере, мы идем правовом государстве. Но я докажу эти факты просто, что это не голословно я говорю. Я им еще раз говорю, я не хочу сесть в тюрьму, я не хочу, чтобы меня закидали, что у меня 40 участков и так далее. Поэтому я докажу, что это не слова просто. Я хочу, чтобы здесь наконец-то был порядок. Нам всем известно, как. Если кто-то не знает, это смешно, он не геничайный. Как идет спекуляция. Мне до сих пор прибегают люди, говорят, а мы тому дали 2000 долларов, тому 20. А сейчас бегают, дерают одежда, давайте перенести, потому что накладки. Каждый день люди приходят. Кто не верит, я просто морально прошу. Если вы хотите, чтобы я вам диктофонные записи дайте мне добро, я вам буду включать здесь всех адвокатов, и будете слушать, если вы думаете, что я шучу. Я все фамилии назову. Каждого из право обратиться в суд и опротестовать эту информацию. Но здесь будет проверки серьезных органов мне бояться нечего я думаю каждому честному депутату тоже бояться нечего но кто-то есть нечестный в нашем городе а я думаю они пострадают по крайней мере закон восторжествует я готов на все на все еще говорю. мне все равно что там как там говорят и где там чем-то это закончится мне терять нечего я честный человек я живу на квартире